повеселить, позабавить, с праздничками наступающими поздравить, настроение добавить и здоровье пожелать. А сейчас ответьте мне, любите ли вы играть в игры? Любим, да? Тогда давайте поиграем. Я в этой игре буду дядей Савиным. Такое вот у меня интересное имя, дядя Савин. Я прихожу в гости и показываю ребяткам разные движения. Ну а вы, пожалуйста, смотрите внимательно и все-все за мной повторяйте. Готовы? Кошельком. И вот уж торгуется он с пареньком. Корову продашь?
покупай, коль богат. Корову гляди, улыбайся. Не корова, а клад. Да так ли, уж выглядит больно худой. Не очень жирна, но хорошей едой. А клада корова дает молока. О, не выдаешь за день, устанет рука. Ой, пойдем так, пойдем. Старик, не смотрел на корову свою. Зачем я буренку тебя продаю? Корову свою не продам никому. Такая буренка нужна самому. Пошли вокруг меня в хороводе!
живот! Живот заболел! Петушок-то вышиб мозг, ой-ой-ой!
петушок, петушок, ты по что курочки выше глазов? Мне орешня штаны порвала. Орешня, орешня, по что ты петушку порвала штаны? Меня козы поглодали. Козы, козы, вы по что поглодали орешню? Нас пастухи не стерегут. Пастухи, пастухи, вы по что не стережете коз? А нас хозяйка блинами не кормит. Хозяйка, хозяйка, ты по что пастухов не кормишь блинами? А у меня свинья опар пролила. Свинья, свинья, ты по что у хозяйки опару для блинов пролила? А у меня волк поросеночка унес. Волк? Волк, волк. Ты по что это волк у свиньи поросеночка унес? А есть хотел, вот унес и съел. А сейчас и свинью унесу. Ой, кто тебе, Господи, не
Бабу! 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 В теремочке живет, кто в нем высу живет. Мышка наружка здесь живет, а я легко ваше окошко, зелененькая мышка. А я зайку убегаю к серой ножке, красные сапожки. Я волчок серый, бачок. Ты же говорил, зубами щек, а здесь щептер. А ты кто? А я косолапый мишка. Пустите меня к себе пожить! Нет, не пустите! Не нажимайте! Ну, пожалуйста! Нет, не пустите! Вот, я придумал! Вы живите вот там вот, в стеремке, а я как-нибудь на крыше! Так все получится. Но нас ведь как много. Давайте вместе построим большой теремок.